Я офицер полиции Брайан Тейлор. А это мой напарник, офицер завала. Отстань. Давай, давай. Чё, я же Иди сюда, не пальцы. Да я... От сценариста фильмов тренировочный день. Мы простые копы. Наше отделение полиции самое крутое в Лос-Анджелесе. Гордитесь тем, что вы делаете. Есть. Есть сэр. И форсаж. Но у него на хвосте. Пытается оторваться, да, но ему не уйти. Давай, смелее! Да, парни, вы не копы, а мальчишки. Все бы вам в игрушки. Играли. Думаете, ваша работа догонялки и стрелялки? А что делать-то? Жизнь научит. Мы тут все одна семья. Ты же знаешь, брат, я за тебя любому пасть порву. Привет. Как дела, напарник? А я хочу дочку. Вот было бы круто. Только не разрешаю встречаться с полицейским. Вообще не разрешу. Ух ты. Ни с кем. 105 авеню Сектор третий вас понял. Что на этот раз? Травка, бабки, пушки. Аблас Инглес Испаньоль? Стоп! Ты как, цел? В порядке. О, да тут брюликов побольше, чем на шее у британской королевы. Они были лучшими копами города. Что-то тут нечисто. Не лезь, не строй себя детектива. Просто идем и все. Полиция! Увы, опоздали. Ха-ха-ха. О, господи. Но пришел день. Похоже, вы наступили на хвост крупной змеи. Теперь змея начнет мстить. Кто знал про журналюк? Когда они сами стали мишенью. Живо! Этот район держит наркомафии, у них тут свои правила. Номинант на премию Оскар Джейк Джилленхол. А почему ты гений зла? Потому что я очень злой. Майк Пенья. Ты мне как брат. Знаю, если вдруг что, я твоих не оставлю. Ребята, за вас назначили хорошую цепь. Понятно, мы копы, мешаем всем. Ага. Йо -йо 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 -йо! Третий сектор. Подозреваемый пытается скрыться. Слушай меня. Вместе открываем огонь и уходим. Идет. На счет три, понял? Разряжаем обойму и валим. Давай. Раз, два, три. Живо, живо, живо! Патруль. Скоро на экранах.